А мы не из центра, через пару км централ. Здесь у каждого свой вектор, но остаюсь я человеком. А мы не из центра, через пару км централ. Здесь у каждого свой вектор, но остаюсь я человеком. Моя цель, это моя мечта. Купить бы маме дом и закрыть свой гештальт. Она не спит ночами и ждет сына дома, а я пишу, что